Но пока дипломаты работают, пока работает мирная конференция в Швейцарии, нам, как говорится, свое работы. Поэтому перед тем, как начать официальную часть нашего стрима, я вам хочу показать очень важное видео. Видео с передовой. Потому что надо насобирать немножко денег для Аэрокларла, в котором служит Павел Казарин, ну и там вообще очень классные ребята. Тем более, сразу обращаю внимание, ссылочки есть в описании, и на вашем экране гигантская вот эта вот, блям. Рома, привет тебе твоим подписникам запорийского напрямку. Друзья, друзья, вы знаете, ось это очень добрая вам знакомая история. Це Мавік, справжнісінький ветеран нашої війни. На фронті вже років 10. Останнім часом, до речі, саме з нього ми скидаємо на росіян приблизно ось такі боєприпаси. Вони непогані, але завжди хочеться чогось більшого. І ви знаєте, саме тому у нас є мрія. Моя мрія виглядає приблизно ось так: це два штатних фугаса. А вони обидва можуть впасти на голови нашим ворогам, тому що їх обидва може підняти в небо дрон Shot. той самий дрон, на який зголосився зібрати гроші, Роман Симбалюк. І ви знаєте, єдині люди в цьому світі, які не хочуть, щоб у нас з'явився цей дрон, це самі росіяни, і я їх можу зрозуміти, але Чому мы должны идти им на зустріч? Я, кажу, у нас в роте ударных беспилотных авиационных комплексов размер имеет значение. Ну что, допоможете? Так, Павел, как всегда, бояж. Вот эти вот бомбы. Была у нас как-то история, когда мы в машине легковой перевозили таких штук 6. И я так потом Понял, что это был тест на то, стекло я или нет. Но а, с сборами все очень серьезно. И смотрите, я, во-первых, хочу посмотреть, работает ли это. А, Во-вторых, у нас, помните, мы недельку назад собирали на два планшета, на один, простите, планшета для 72-й бригады. И один был куплен до этого. И, соответственно, остались денежки. В частности, 57 100. Плюс много вы набросали на мою карту. И, соответственно, вместе с вами я хочу присоединиться к этому сбору. И, так, это у нас сбор должен быть серьезный. Серьезный канал, серьезное дело. И да, это ваши... Это ваши средства, которые просто они оказались случайно на моем счету. Я, собственно говоря, поэтому всех прошу переходить именно по ссылке и отправлять это в фонд. Отдельно хочу сказать большое спасибо Людмиле Старобинец. Надеюсь, я правильно прочитал фамилию. Так, ну и в этом деле надо все-таки нажать на эту кнопочку донат на Дислана. Я всех благодарю за поддержку нашей армии. Тем более, знаете, Казарин, да и как и любой другой военнослужащий нашей армии, он вообще ни о чем никого просить не должен. Это мы должны, те, кто в тылу, выполнять поставленные задачи по обеспечению украинской армии. Тем более у них, чтобы вы понимали, еще раз подчеркиваю, что это их подразделение Разделение, например, с fp вышечками все очень и очень неплохо. Говорят, что есть поставки непосредственно от Министерства обороны и от, соответственно, военной администрации этого региона. То есть, все это работа ЕД. Так, будем считать, что всю самую важную информацию и... В части сбора я вам сказал, там сумма не маленькая, но как минимум только что одно восьмое мы собрали, так сказать, заочно. Поэтому, ну что поэтому, ну конечно трезуб. Что же за субботний стрим без нашего прекрасного, любимого трезуба. все будет Украина в рамках международно признанных границ.